Всем привет! Ростов-на-Дону. Завершили очередной объект. Построили камин в загородном доме. Кирпичный камин. Кирпичный топливник. Это не отопительный прибор. Это посидеть у огня для души. Здесь будут деревянные полочки слева, справа. Здесь будет тоже балка деревянная. Вот такой интересный получился камин. Вот так это все работает. Можно посмотреть наглядно. Про запахи в помещении можно даже и не беспокоиться. Приток идет снизу. Вот отсюда подается. Видите? Куда идет воздух холодный с улицы, сразу же попадает в камин. Управление притоком находится здесь. Вот так одним пальчиком очень легко открывается. Управление основной задвижкой вот здесь. Задвижка литком приобреталась в компании Печной дом. Все комплектующие, вкладочные смеси. Огнеупорная приобреталась тоже в компании Печной дом. Сейчас мы выйдем на улицу, посмотрим, как в этом доме выполнен дымоход. Дом был построен до того, как было придумано сделать камин. То есть камин строили уже после того, как был построен дом. Запланировано это заранее не было. Поэтому сейчас я покажу, какое решение было принято. Совместно с заказчиком сделали внешний дымоход.